Здравия тела и ясности ума, дорогие друзья! Сегодня я расскажу о применении препарата драже от кашля с амлой в терапевтических и профилактических целях. В качестве основного терапевтического данный препарат применяется при острый бронхит, хронический бронхит, трахеит, острый фарингит, хронический фарингит, острый ларингит, хронический ларингит, коклюш, бронхиальная астма, острый ринофарингит, воспалительные заболевания верхних дыхательных путей с кашлевым синдромом. В качестве составного компонента микстур и терапевтических комплексов данный препарат применяется при следующих заболеваниях: пневмония бактериальной этиологии, вирусная пневмония, туберкулез легких инфильтративной формы, хроническая обструктивная болезнь легких, рак легкого немелкоклеточный, рак легкого мелкоклеточный, плоскоклеточный рак бронхов, хроническая сердечная недостаточность с кашлевым синдромом, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь с ночным кашлем, аллергический ринит с постназальным затеканием. В качестве профилактической терапии драже от кашля с амлой применяется при следующих симптомах, состояниях и заболеваниях: склонность к частым респираторным инфекциям, хронические воспалительные заболевания дыхательных путей, раздражение слизистой оболочки горла, сухой и влажный кашель, постинфекционный кашлевой синдром, снижение иммунной резистентности дыхательных путей. Основные фармакологические свойства препарата драже от кашля с амлой: отхаркивающее, противокашлевое, противовоспалительное, антиоксидантное, антимикробное, иммуномодулирующее, спазмолитическое, общеукрепляющее. В соответствии с фокусными фармакологическими свойствами и доказанной эффективностью драже от кашля с амлой можно применять как замену следующим химически синтезированным препаратам: амброксол, бромгексин, ацетилцистеин, декстрометорфан, кодеин, фенспирид, бутамират. Дорогие друзья, расширенную информацию об истории применения препарата, его фармакологических свойствах, противопоказаниях, фармакокинетике, фармакодинамике, механизмах действия, биобезопасности, противопоказаниях и дозировках вы можете получить на официальном сайте Азия Биофарм на странице описания данного препарата. Применение препарата в терапевтических целях осуществляется после консультации с лечащим врачом или профильным квалифицированным специалистом. Вы можете задать ваши вопросы по препарату и его использованию в специализированной конференции, а при необходимости записаться на прием к специалисту интегративной медицины. Ссылки в описании к этому видео. Будьте здравы и до новых встреч!